sitting in Piccadilly, don't really know how I got here. I got some pictures on my phone, new names and numbers that I don't know. Address to places like I've been, rotate turns tonight, not turns to whatever we want. We're young enough to say. Алексей, Аня, я все-таки как настоящий регистратор сегодня обязан вас спросить. Алексей, согласен ли ты принять в жены Анну и вместе с ней всю ее нежность, любовь, заботу, ласку и женственность? Да. Анна, согласна ли ты взять мужья Алексея, а вместе с ним все его мужество, заботу, опеку и настоящую любовь? Да. Вы знаете, друзья, почему-то любовь всегда определяют небольшим таким знаком, как сердечко. Но мне кажется, намного больше и глубже любовь можно выразить другим знаком. Знаком бесконечности. Тем, чем она и является. И от имени государства я хочу официально подтвердить этот союз и вручить нашим молодым свидетельство о бракосочетании. Ваши бурные аплодисменты! Говорим вам добро пожаловать в семью.
Дорогие наши дети, благословляем мы вас на спільне сімейне життя. Живіть дружно, любіть друг друга, поважайте друг друга. Ой, дядь! Ой, дядь! Ой, дядь! Ой, дядь!